Выборы прошли нервно. Да? Я думаю, что может быть излишне нервно, как для выборов в либеральной-демократической стране. Против ожиданий каких-то столкновений не было в течение всей ночи, в том числе во время подсчета голосов. И это скорее не к достоинству команд кандидатов, а скорее к наличию слишком уж больших сил, которые МВД туда организовала. Держать в городе во время выборов 1300 человек подразделений правоохранителей, это, наверное, все-таки чересчур. Но, тем не менее, подсчет голосов практически завершен, бюллетени находятся в избирательных комиссиях, я думаю, что здесь столкновения или какого-то конфликта не будет. Что до фактов э, нарушений, которые были зафиксированы. Значительная часть из них, от предварительной оценки, от 35 до 40 подпадают под различные статьи Уголовного кодекса, и по ним будет возбуждено соответствующее уголовное производство в том числе и по факту вот этих вот фальшивых печатей, которые обнаружены были. МВД получила информацию о том, что в этом автобусе будут переводиться печати и другая документация, так нам сказал наш источник. За этим автобусом мы вели внешнее наблюдение, и в момент, когда туда заходили народные депутаты, которые тоже имели эту информацию и выходят, то мы вели наблюдение за этим автобусом. Поэтому оперативно практически завершили операцию изъятия. У нас есть некоторые предположения, откуда это может быть. И я думаю, что следствие в ближайшие дни завершит круг людей, которые имели к этому отношение.